Ну, здравствуй, подруга, с той стороны, с циничной, гнусной и лживой страны. Вы зовете себя Украиной. Почему ты молчала, когда здесь, у нас, в стороне, что гордо зовется Донбасс, вы подло детей убивали? Вы гнусно стреляли по детским садам, по школам и разным гражданским местам, и русских уничтожали. Ваши люди сюда за рабами все шли, но 2 метра земли все себе здесь нашли, а вы сами горя не знали. Вы же все москалей собирались казнить, на гиляку их всех поголовно садить, так что ж вы сейчас засковчали? Так теперь пожинайте своих рук плоды. Вы же сами хотели с Россией войны, 8 лет вы ее побеждали. Никогда вас не трогал наш русский язык? 8 лет вы не слышали боли наш крик. Вы не слышали, как мы кричали, как кричали в Одессе сожженные вами и Беркут на проклятом богом Майдане. Вы в ответ нам зиги кидали. Когда дети Донбасса на клевер желали, чтобы не было взрывов, вы снаряды нам слали с надписью «Детям Донбасса». А ваши конфетки ножи доставали и москалям борза смерти желали. Так кто же из нас биомасса? А теперь же почувствуйте то же, что мы, и скажите, ну как, вам нравится? Да вы не волнуйтесь, это же не война, это так, кондиционеры взрываются. Ой, дети погибли, да что вы, фигня, зато на речинок Бандеры все ж меньше. Ой, у вас погибла родня, а вы из подвалов власти поменьше. Это зеркало ваших писем для нас и нашего горя. Ну как? Вам нравится? А мы, весь Донбасс, устали участвовать в споре. Мы молча терпели всю вашу любовь и человечность, сочувствие. А вы, прости Господи, трусы себе в кровь демонстрировать чести отсутствие. Вы думаете, кому-то есть дело до вас? И кто-то вам бедным поможет? Вы срам выставляете свой на показ и думаете, что переможете? Вы забыли историю вам неудобную и предков своих подло предали. А что не забыли, переписали в угодную, но издревле вам заповедали. Не плюйте в колодец, из которого пьете, но поздно вы это постигнете. Что если с мечом на нашу землю придете, от него же вы все и погибнете. Мы лишь медвежата, но Родина-мать стоит за нами защитницей. А тебя, подруга, мне искренне жаль. Тяжело жить в стране бесстыдницы.